видно статьи 32 и другие. надо это пожалуйста, русского Согласно 18.3 на пола без заявок пожалуйста. А это кто с вами? А вы военные? Вы военные? Будь ласка, мы же На, Наоборот, пожалуйста. А вы военные, мы не так гуляем, форме. Же я помен... ж не знаю, я думаю, что военные. Есть и війсковый квиток, есть и документы, наказ коменданта. Ну Нет, вы так... скажите, вы военный, да, что да, вы... Да, да, да. да-да-да, скажите, военный. я военный. Да, все, понятно. А, как вас зовут? Вот он, Владислав Сергеевич, я же вам подставлялся. А, Владислав Сергеевич, а вы признаете Конституцию Украины? Так, конечно. Согласно статье 5 Конституции Украины, а, власть принадлежит народу, правильно? раз согласно конституции статье 5 конституции украины власть принадлежит народу правильно а народ осуществляет свою власть прямо и через органы э, державной влады правильно так. согласно статье конституции 17 военные не имеют права принимать участие в ограничении прав и свобод э, я вам э, Прошу вас пресечь данное нарушение в лице этих э, военных. Нарушение Конституции. В том, в том их на данный момент. Они находятся при том, что нарушают э, при ограничении прав и свободы граждан. Они, не роблять, они с вами находятся, Владислав, то есть они уже нарушают Конституцию Украины. В том, что вы меня остановили, а они нарушают мое право на э, доброе. Не, вы их должны задержать. За, що, за, три за За нарушение конституции статьи 17. Что, статья гуглите, значит, если вы не знаете конституцию, статья 17 Конституции Украины военные не имеют права принимать участие в ограничении прав и свобод. Все вы меня остановили. Они с вами находятся. Вы ограничиваете на данный момент мое право на свободное передвижение. Вот они с вами находятся. Зараз же земной, они я, с вами... Я... Вы, вы из одной машины вышли, Владислав. Вы из этой машины вышли? А, да. Вот. Соответственно, они... Да они будут ручка. У, у него, кстати, есть оружие, и он будет в следующем преступлении принимать участие, применять его. Ну дайте, а будь ваши документы. Это просьба? Это моя а, Согласно чего сошлитесь на норму закона? видно статьи 32 и 2 законы Украины про национальную полицию. Mm -hmm. Для того, чтобы у вас было. А, аб... ну, для того, чтобы вы могли законно вымогать, согласно 32 части 2, у вас должны быть пункты части 1. Какие у вас есть пункты из части 1? Понятно. Владислав, согласно Кабинета министров 1137... О, служебное удостоверение полицейского это серый пластик сзади написано удостоверение у вас не такое удостоверение мандата на власть у вас нет это посвящение которое вы мне держава я же не сам себе его купую вы разумеете вам тоже какой-нибудь фантик показать вы не проверяйте документы не я вам фантик такой покажу как у вас такие. какие такие я вам фантик любой покажу да потому что у вас не удостоверение полицейского у вас фантик я вам поясню я Мне об... без разницы, кто вам чего я выдал. Я выдал. Мне без того. разницы. Мне должно быть по закону. 1137 Кабинета министров Украины. На нем четко написано. Серый пластик, сзади написано удостоверение. У вас там какая-то полис написана, и синий пластик. Для... Покажите, пожалуйста, ваши документы. Это просьба? За выморку. Не знаю, не вижу тогда законной вымоги. За законная вымога Ну, сошлитесь на норму закона, Обгрунтуйте ее. Особо. Віком від 25 до 60 років угу. в умовах дії військового стану. Согласно Конституції України з 29.08.24 Верховна Рада України прекратила легітимні свої полномочі останнього созива. Стаття Конституції 76. Я не буду выполнять незаконные требования. За законно Нет, это незаконное требование. За моя законная Я еще раз, Владислав говорю, это незаконное требование. У вас соглас... Да, у вас мандата на власть, нет. Скажите, вы будете применять оружие в следующем своем преступлении? Да что ты Ну вы вооружены, я боюсь вас. Вы вооружены или это просто пугач? Табельная, вот, соответственно, я интересуюсь... Я интересуюсь, в следующем преступлении вы будете применять оружие в отношении меня. Я не понимаю, до чего касается данное питание. А, а... Тогда, Владислав, мы по -по закончим. Я задержан. На данный момент все. Спасибо. Ваши документы. До свидания.